Всем привет, ребят! Ну что, у нас сегодня видео начинается с того, что я решила провести генеральную уборку, потому как завтра будем уже наряжать елочку, наконец-то. Я уже даже сегодня там проверила, посмотрела. Не знаю, может быть, конечно, что-то еще докуплю, какие-то украшения, но для этого хочу съездить в эпицентр. В прошлом году там была уйма разных украшений, именно там мы все это и убирали. И, кстати, в этом году вообще какое-то, я не знаю, наваждение. Я где вот не бываю, все ходят с этими гномами, которые, знаете, вот это вытягиваются у них ножки, они разного размера. Я, наверное, когда были в торговом центре, видела, наверное, человек 20, которые тащили этих гномов. Ну, не знаю. Короче, сегодня уборка, а завтра уже будем украшать. Я проснулась, тут запахи, во-первых, такие. А что там делаешь? Я шестого, потому что сегодня шестой день. Мы Тёмочке такой календарик заказали. И тут нужно вот каждый день открывать ячейки. Там лежат какие-то разные фигурки, да? Вот такой вот прикольненький какой-то пингвинёночек тебе попался. Ну иди хрумай. Тёмке закончился сейчас первый урок математика. Правда, я не знаю, будут еще у него уроки сегодня или нет. У них там какая-то проблема с этим интернетом. Уже несколько дней подряд не могут отремонтировать. Поэтому уроки то есть, то их нет. У меня уже полный рот слюней твоих этих пирожков. Так пахнут. Глянь, какая красота. Это картошечка с печенкой, да? Да. Я прям вот так вот. Я сначала взяла себе, глянь, тарелку маленькую. Но я так думаю, что я повысила уже эту тарелку. Короче, жду сейчас от нашего классного руководителя сообщения, что он напишет. Если не будет, то пойдем сейчас сразу будем елочку уже наряжать. Ну вот, смотрите, я уже здесь вот освободила место для нашей елочки. Вот, убрала уже все с камина. Мне там персик помогает. Отодвинула пока чуть-чуть подальше кресло, потом посмотрю, как лучше его установить. И здесь вот Тёмины игрушки. Возможно, они так и будут тут стоять. Единственное, что убрала еще вот этот коробок. Не знаю теперь, куда его деть. Но тут нужно все перебрать, пересмотреть, потому что огромное количество всяких там вещей уже, мне кажется, не нужно. Что, пойдем за елкой? Да! А, у нас тут немножко снежком запорошило, да? Не немножко, а много прям. Да, ну немного, смотри, там даже травка еще виднеется. Хотелось бы побольше снега, Да, хотелось бы прям огроменные чтобы сугробы были. Мы с Тёмкой спустились уже в подвал, а я тут, представляете, нашла еще когда-то заказывали для съемок видео огромные банки со слизью. Там у нас веночек, тут украшения, это, наверное, тоже елочные игрушки. Ну и вот это, наверное, елка. Ты папе помогаешь, да, елочку нести? Мы в прошлый раз, чтобы было удобнее, вот так вот одели на нее мешок вот этот вот с пакетом. И сейчас, мне кажется, намного так удобнее будет, да, ее поставить? Давай разорвем просто пакет. Давай. Аккуратно, потому что как меньше мусора. Я думаю, все равно придется пылесосить, конечно. Угу. И здесь я точно так же я разорву. Так, все, установили уже вторую часть. Короче, каламбур. Ищу верхушку от елки. Залезла уже туда, в этот ящик, где с игрушками все перерыла. Нет. Миллион раз уже проверила все вот эти пакеты, в которых лежала елка. Там ничего нет. Спустилась в подвал, смотрю, во всех ящиках нет верхушки. Думаю, ну куда мы могли ее деть? В итоге, как вы думаете, где она была? Она просто торчала в самой елке в середине. Тут в итоге я минут, наверное, 40, если не час искала эту верхушку, она оказалась уже на самой елке. Дурдом. Вот что значит невнимательность. Она просто небольшая, вот маленькая. И я ее не заметила. Она прям вот с той стороны, получается, за елочкой торчала вот так вот. Запихнули ее, видать, туда, и все. И я ее хожу, тут ищу. Уже тут все обсмотрела, уже и вот эту штуку все обсмотрела. Это низ сам тоже заказывали в прошлом году отдельно на елочку. Это чтобы вот это не было, ну, некрасиво, когда торчит ножка. Аккуратно положим здесь внизу, и будет уже красивее. Самое мое нелюбимое занятие — это вот когда елочку уже поставишь, и нужно вот это все разравнивать, каждую веточку, чтобы она становилась пушистой. Когда уже это все сделаешь, уже, конечно, остается. Ну да, когда муж это все сделает, И вот Валя как раз, видите, вниз ложит вот эту веточку, что мы отдельно заказывали. И за счет нее уже елка будет смотреться гораздо пушистее и красивее. Все, уже я разровняла полностью вот этот низ. Мне кажется, так он смотрится намного красивее. И теперь елочка полностью получается вот снизу, она идет пушистенько. И к низу становится все пушистее и пушистее. Дырок вроде бы нигде нет. Ну что, все, грязь мы уже все убрали, и теперь начинаем украшать уже елочку. Первая игрушка, да, Тём? Практически уже закончили, да? Да, видишь, уже последние штрихи остались. А звезда будет? Да, у нас вот такая звездочка. Вот.
Я хочу немножко, видишь, ее сюда еще повернуть. Да, она да. Немножко кривоватая стоит. И потом уже отдельно ее. Тоже красивая звездочка. Да. Ну, елочку мы уже украсили. Так, посмотрела. Мне кажется, нужно будет еще чуть-чуть туда игрушек. Вот именно чтобы вниз повесить и сбоку там немножко. А вот с камином не знаю, что делать, потому что как-то вот что-то там прям не хватает на нем. Мне кажется, что можно будет тоже посмотреть вот такую заснеженную ветку и пустить ее вот так поверху камина, украсить огоньками, и тогда оно должно уже совсем по-другому все смотреться. Потому что как-то елка смотрится прикольно, а камин какой-то голый. Да, мы вышли на улицу с Тёмой, он решил погонять по снегу на квадрике на своем. И у него от колес отлетают просто огромные куски снега, все летит из-за того, что снег, наверное, мокрый. Давай, давай, Тёма, давай. Снег такой мокрый, уже все перчатки мокрые. Конечно. Сегодня не получилось съездить в эпицентр за украшениями. Решили уже лучше завтра съездим с утра, как проснемся. Мы уже поужинали и сейчас решили посмотреть «Один дома» вторую часть. Я нашла вот здесь еще попкорн, попробую сделать. Вот такой вот пакетик, его нужно в микроволновку положить на 2 минутки. И попкорн уже готов. Ты уже смотришь? А я уже попкорн сделала. Конечно. Наконец-то. Держи, пробуй. Мы уже собрались, сейчас поедем в эпицентр. Вернее, почти все собрались, да? Вот Тёмочка уже собрался. Я собралась, ждем только бабушку и папу. Все, мы приехали уже в эпицентр и сразу, конечно же, зашли на детское. Тёмка, покажи, что там выбрал себе какие-то танки, да? Какой-то батл у него тут. Дома потом еще открою, посмотрю. Тёма, короче, просит Валика, чтобы он научил его играть в шахматы. Я, если честно, сама не умею, поэтому надежда только на папу. Короче, думаю, как же украсить камин. И вот из заснеженных, ну вот это больше всего подходит нам туда по стилю. Она, конечно, если была бы хотя бы вот как 2 вот такие, Да. Угу. была бы лучше. Слишком такая тощая какая-то она. Но в любом случае, если что, нужно будет брать 2 штучки. Вообще запомню пока, сейчас еще пройдусь, посмотрю, может что-то получше. Угу. Очень большой выбор веночков разных. И здесь тоже есть вот разненькие веточки. Но мне вот эта заснеженная больше всего понравилась. И она, естественно, что больше и нам подходит по стилю. А вот сами веночки, ну они все приблизительно вот такого размера. Я вот как-то больше даже мне пока и не встречались. Ну, это просто белая, она не будет так красиво смотреться там. Не знаю, мне кажется, лучше веточкой взять. Пока веточку тут выбираем, они уже взяли. А что это такое, Тём? Это какие-то фейерверки. Целые ракеты. Будете запускать? Да, и там еще Да, скажи, что-то. сегодня взорвем. Прям сегодня будете? А, вы там еще набрали. Очень большой выбор разных игрушек на любой вкус. Мне еще, кстати, хотела вам показать, очень нравятся вот такие вот. Видите, внутри там прям есть птички вот разные, потом веточки вот такие красивые. И вот, гляньте, какая красота. Очень такое нежное-нежное. А что ты там взял еще? А, это же у нас год тигра, да? Красивый, еще симпатичный шарик. Ну возьми, мы один куда-то повесим. А мне еще нравятся вот очень такие прикольные душечки. Смотрится очень прикольно, гляньте, очень прикольно. Мне еще очень нравится, как я вам показывала на нашей елочке, вот эти вот разные цветочки. И вот посмотрите, тоже классные. Я вот такие покупала на нашу елку. А в том году, когда мы думали, что украшать будем еще розовым всем, тоже рассматривала вот такие вот розовые цветочки. Смотрится очень нежно, красиво. Если их разбавляешь, вот елочку, получается такая прям красивая, нежная елочная елочка. Есть еще вот такие вот веточки разные тоже. Я здесь нашла место, тут очень много разных фигурок для украшения, а я хожу и никак не могу найти, чем мне украсить камин. Больше всего, конечно, красного. Я вот думаю, может, все-таки в следующем году немножко по-другому украсим уже елку и полностью поменяем все украшения. Я думаю, может быть, такого дядьку на камин посадить. Будет с одной стороны сидеть, тут веточка будет проходить вот так вот. Там сзади будет вот эта штучка наша такая. Ну, не знаю, какого цвета еще. Снеговик? Ну да, тут видишь, немножко есть красненького, чтобы выделялся. Сейчас еще там пойду посмотрю. Серый убрала, решила взять вот этот. Мне кажется, он беленький, должен туда подойти и будет немножко выделяться. Полоску золотистую. Серебристого не нашла, не знаю. Может, где-то и есть, но пока такой-то попадался.
Ну, в общем, купили уже практически все украшения. Единственное, что думаю, в интернете поищу вот эту веточку пошире, потому что очень узкая тут. А сейчас поднимаемся на второй этаж. Хочу купить большую сковородку, потому что то уже пришла хана. Лен, ты нашла себе большую кружку или нет? Я хочу поменять кружку, потому что то, что 200 там с чем-то, да, вот этих мне не хватает. Тёма мне показывает, гляньте. Ведро целое. Какие огромные. Вот Валику надо такую кружку. Ну, Валик бы сам себе выбирал. Здесь вот есть уже праздничная посуда, различные тарелочки. Посмотрите, какая прелесть. И кружечки разные, и подсалфетки. И гляньте, масленица тоже прикольная, красивая, праздничная. Я вот думаю, может быть, себе вот такую купить кружку. Прикольная. И большая, кстати. И она не тяжелая, потому что та кружка вообще, я ее взяла, она ужасно тяжелая была. Да, определилась с выбором. Короче, решила, раз уже если брать, так брать уже большую. Возьму вот так. Красивая, хорошая. Мы заехали уже в сельпо, сейчас хочу быстренько скупиться и вспомнила про вот эти вот наши вкусняшки. Без них никак. Каждому что-то свое нравится. Я люблю с фруктами, с тёмкой. Мама тоже вон какую-то панакоту, да, тебе нравится? Угу. Вот она панакота в баночках. Она очень вкусная. А еще есть чиа-пудинг, тоже объедение. Мы уже приехали домой, я разобрала сумки. Сейчас пойдем с Тёмочкой повесим те игрушки новенькие на елочку, которые мы купили сегодня. Посмотрю вот этот сапожок, куда можно там прицепить. И хочу в интернете все-таки посмотреть вот эту красивую елочную веточку, которую можно положить вот так вот сверху на камин. Потому что, ну вот камин мне не нравится, что он такой вот какой-то голый, что-то там не хватает. А я, кстати, уже опробовала свою новую огромную кружку. Мне она безумно понравилась, она и удобная, ручка так сделана удобно. И наконец-то мне хватило чая. А то обычно всегда, когда я пью с маленькой кружечки, мне всегда не хватает. Приходится подливать, а то уже не то, тоже ерунда. А, я смотрю, ты тут уже все поразлаживал, да? Ну и что это за игра такая? Какие-то стрелялки, да, у вас тут? Да. Ну ладно. Вот наш камин и вот наша елочка. Сейчас мы еще с вот этой стороны немножко повесим игрушки. Как мне нравится вот этот шарик, все-таки год тигра, и мы решили один взять вот такой. Очень красиво нарисовали. И вот этот красивый сапожочек. Вот его можно куда-то, что ли, вот так вот прицепить, не знаю. В общем, ребят, буду сейчас думать. Продолжаем уже наряжать нашу елочку. Кое-какие те повесили, которые сегодня взяли. И сегодня Тёмка самую ответственную игрушку, да, это вот этот шарик с нашим красивым тигриком повесили вот сюда на елочку. Там еще немножко он осталось. 3 игрушки тоже. Давай куда-то их сейчас повесим и все. Мы развесили уже гирлянды полностью с Тёмкой. Все разобрали там, распределили между веточками. Но вот пока что так. И сверху повесили еще вот эти маленькие огоньки на камин. Пока что вот этот сапожок никуда не вешала. Все-таки дождусь, пока придут ветки на камин. Потом уже полностью их установлю. Может быть, даже придется потом по-другому как-то вешать огоньки наши. Ну, короче, вот пока что так. Навожу порядок на камине, потому что пришла уже вот эта веточка, которая сегодня, надеюсь, сейчас у меня получится ее тут как-нибудь прицепить. И уже все должно, мне кажется, преобразиться, будет уже красивее намного. Я, правда, не знаю, там веточку я заказывала точно такую же, как эта елка, она с одной и той же серии. То есть ветка будет такая же. Ну все, тут я убрала, тут уже все чистенько у меня. Пойду теперь распаковывать, посмотрю. Посылка, правда, к нам пришла какая-то побитая, она как будто тут войну пережила. Не знаю, короче, вот здесь сейчас открою, достану свою. Надеюсь, она не поломалась. Сюда маленькая елочка поместится. Ну, конечно. Моя маленькая елочка пришла. О, какая. Ничего себе. Да, но я смотрела, они все идут длинные. Вот, но именно заснеженная была, вот я не помню сколько, ну 2 с чем-то, по-моему. Сейчас опять вот это посыпется. Ну, я же думаю, что мусора полно. Пошла я дальше наряжать. Закончила, да? Да, мне так нравится. Ну да, так красивее. Сразу все закончено. Единственное, вот опять, я, наверное, никогда не закончу украшать эту елку. Но вот этих огоньков сюда будет мало, потому что они будут проходить через веточки, и они очень быстро закончатся. И я, мне кажется, сюда лучше купить еще гирлянду, не игрушками украшать, а именно гирлянду. Ну да. И красиво вот так вот ее протянуть через вот эти елочные веточки. И я так думаю, что я куплю гирлянду сюда, еще огоньки какие-то. А здесь куплю вот этот вот либо мишуру в виде снежка белый, либо снег еще продается. И аккуратненько вот сюда ее вот так вот просуну. И не будет видно вот этих вот проводов, там бревна, и тогда уже будет тут уже красота. Это называется перфекционист в работе. Это да. Елка, я довольна нашей, ничего не хочу больше наляпывать на нее, тут достаточно с головой, мне кажется. А так уже, конечно, намного красивее смотрится.
И там у нас вот этот вот веночек, но я не нашла в холодном оттенке венка. В эпицентре мы смотрели, и даже в интернете я искала, почему-то не нашла, чтобы мне понравился венок. Этот маловатенько смотрится. Поэтому я взяла вот эти бревна, подставила туда, и на бревна поставила веночек. И он так вроде бы симпатично смотрится, и уже лучше. Мне кажется, это только мне надо. Ему все равно. Ради него изначально все затеяла. Я сам такой 2 игрушки повесила. Говорит, нормально, все, я говорю, нормально. Он будет подарки ждать. Да. А письмо уже написали? Никак не закончим писать, потому что у нас слишком большой список подарков. И подарки такие, знаешь, что нужна губозакаточная машинка. Так что давай с письмом заканчивай, а то опоздаешь вообще. И сегодня оставим его в елочке, Дедушка Мороз заберет. А я же забыла еще про эту фигню. Куда же его прицепить? Уже ж я его купила, мне же надо куда-то прицепить сюда. Вот так с угла, да. Со звездой у нас проблемы. Что тут с этой звездой, да, вообще не пойму. Она у нас то туда наклонится, то влево, то вправо. Вот такие танцы у нее постоянно. Сейчас нормально? Сейчас да. Ну, елка чуть-чуть голова. Да, сюда ее надо. Гонит, я не пойму. Боже мой, опять звезда поехала. Пускай. Так, ладно, Варик потом поправит эту елку. Что ей надо, не знаю. Пока все. Уже в следующих видео, я надеюсь, я вам покажу уже полностью готовый вариант. А готовый вариант, это получается, нужны еще дрова возле камина обязательно, огоньки, и снежок. Потому что вот я не смогу спокойно спать, если у меня будут выглядывать вот эти вот ужасные провода. Ребят, на этом все. Пишите в комментариях, нарядили вы уже елочку. Как у вас вообще с новогодним настроением? Потому что у меня оно, скажем так, не очень, но я его пытаюсь всеми силами с помощью елки, украшений себе поднять. Пишите комментарии, ставьте лайки и не забывайте подписываться на канал. Всем пока!